Крайслер у нас преподнес один маленький сюрпризик. Сейчас услышите. Вот так вот. Вчера договорился с ребятками насчет бокса, чтобы не откручивать колесо, а просто сразу амортизатор выкрутить. Там, в принципе, невелика проблема. Скорее всего, гаечка раскрутилась, потому что стойка-то новая. Она не убилась. Не могла она просто убиться. Ну чё, вот и все.